С началом отопительного периода многие из нас сталкиваются с ситуацией, когда радиаторы прогреваются не полностью. Рассмотрим две типичные проблемы, которые в большинстве случаев каждый может устранить самостоятельно. Перед выполнением работ нам необходимо проверить, что термоголовка открыта. То есть ее положение должно быть от 1 и выше, в зависимости от того, какую температуру вы хотите установить на радиаторе. Чем больше эта цифра, тем больше температура. Устанавливается термоголовка на входе теплоносителя в радиатор. Вот таким вот вращением мы увеличиваем подачу теплоносителя на радиатор. Далее нам надо проверить положение крана радиаторного углового. Вот он установлен. Для этого нам необходимо снять вот этот колпачок. Открытое положение крана регулируется поворотом шестигранника. Вот таким образом открываем до упора для свободного прохождения теплоносителя на выход. Рассмотрим первый случай, когда радиатор прогревается неравномерно. Первый случай — это когда радиатор в этой части теплый, а с этой части он прохладный. То есть на входе, конкретно в данной ситуации справа, на входе теплоносителя радиатор теплый, а левее вот эта часть по вертикали, она прохладная. Конкретно на этом радиаторе имеется такая проблема, поэтому будет очень наглядно сейчас показано, как устранять эту проблему. Одна из наиболее распространенных причин такого явления – это завоздушивание радиатора. Для устранения проблемы нам необходимо развоздушить радиатор. Для этого у нас в левой стороне радиатора в торце установлен развоздушиватель, или, как его называют еще, это кран Маевского. Берем обычную шлицевую отвертку, вставляем его вот сюда и поворотом против часовой стрелки приоткрываем этот кран. Сейчас слышно, как выходит воздух, скопившийся в батарее. И спускаем воздух до появления постоянной струи воды. Не забываем подставлять банку, чтобы вода не попадала на пол или стены. После появления стабильной струи воды закрываем этот кран той же отверткой по часовой стрелке. Прошло буквально пару минут после того, как мы выпустили воздух, и батарея уже равномерно прогрета по всей ее площади. Если завоздушивание происходит постоянно, возможно, придется ставить автоматический развоздушиватель на радиатор, либо на гребенку стояка отопления. Перед этим необходимо будет проконсультироваться с обслуживающей вас организацией. Второй случай неравномерного прогрева, который, возможно, есть у кого-либо из вас, это неравномерный прогрев батареи уже по горизонтали. То есть верхняя часть теплая или горячая, а нижняя часть прохладная. Такое явление говорит о том, что теплоноситель подается в радиатор с недостаточным давлением. Такие радиаторы алюминиевые любят давление. Для увеличения давления нам необходимо найти, где у нас установлен регулятор перепада давления. В данном случае этот регулятор установлен в тамбуре коридора за этой дверцей. Вот так он выглядит. Это пружинный стакан с нанесенной сверху шкалой настройки. Скорее всего, при наличии у вас такой проблемы с радиатором подача будет горячая вот здесь. А труба после регулятора, вот эта, она будет немного теплая или холодная. Для увеличения давления необходимо на регуляторе прокрутить вот этот регулировочный винт в сторону больших цифр на шкале. А также причиной неравномерного
прогрева может быть боковое подключение, как здесь у нас. То есть вход и выход у нас сбоку по одной стороне. Для лучшего прогрева рекомендуется вход, как здесь указано, а выход по диагонали, противоположной стороне, вот в этом месте. Эта проблема чаще всего характерна для радиаторов с большим количеством секций. Тем не менее, развоздушивание батареи и установление большего давления в большинстве случаев помогает решить рассмотренные нам с вами проблемы. Надеюсь, это видео поможет вам в решении ваших проблем с отоплением. Если видео вам понравилось, ставьте лайки, пожалуйста, пишите комментарии, помогло ли вам это видео. Спасибо за внимание. Всем хороших дней.